Так, всем привет! Хочу рассказать о нашей проблеме, которая у нас случилась с трактором. Так, харе смеяться. Значит, были так слышные стуки, может хруст с правой стороны. Трактор 1025. На всех передачах, что на транспортных, что на рабочих, сначала грешили на тормоза. Ну, потом открыли боковую сторону, правую, тормоза вскрыли, там все нормально, с дисками, все пружинки на месте. Что решили? Решили вывесить трактор. Вывесили трактор, два колеса, и на вывесенном, чтобы на месте, начали крутить левое и правое колесо. В правой стороне появлялись эти же стуки. Хруст, стуки. Ну да. Потом, ну да, тормозами останавливали колеса, левое и правое, и вот на правом больше. Сразу же определили, что это что-то в мосту. Когда вскрыли, обнаружили вот этот вал сожрало. А сожрало из-за чего? Рассыпался подшипник. Вот такой он там, 217, который стоял внутри, вот здесь. Вот на этой же стороне, только вот он тут, правый. Из-за чего появился люфт бортовой и сожрало вот этот вал. Вал этот стоит вот тут. Ну тут что на тормоза выходит. Давай сюда. Сожрало вал, разбило подшипник. Мы уже сразу поменяли все. И вот этот еще подшипник тоже полетел. Чтобы поменять вот этот подшипник, все вытянули в правую сторону, левую вытянули, планетарку поменяли, подшипник назад кинули, сразу заодно и поменяли вот эти все 4 штуки. Купили набор вот такой сальников для заднего моста. Тут все резиночки, сальники. Разбирается оно, вытягивается полностью стаканом отсюда. Ну, сначала надо вытянуть бортовую, шестерню, а потом стакан. Сейчас покажу этот стакан. Начинались эти все стуки еще месяца 2 назад. Так, вот этот стакан. Вот он. Здесь сюда шестерня что-то задняя большая становится. Так что его не вытянешь, пока не вытянешь шестерню. Так, вот это шестерня. Тоже меняли. Здесь и эти подшипники. Ну, наружные и внутренние сальники тут. Чтобы этот подшипник поменять, здесь просто снимаем, раскручиваем 4 болта. Ну, чуть-чуть отпускаем, сбиваем, снимаем крышечку и выбиваем вал. Он выходит, потом с вала сбиваем его. И все. Стакан что? Берите его, пап, сюда. Сейчас подивимося, что он там. Если пищу. Закрыть. Так что тоже не знали, куда лезть, думали коробка.
Ну, если бы не вывесили трактор, полезет в коробку. Так мы вывесили, покрутили колеса, и стук был вот это больше с правой стороны, что однозначно, что это в мосту что-то. Так вскрыли мост. И в принципе не ошиблись. По подшипникам, по цена ремонта, вал белорусский стоит 1900. Сам вал украинский, ну, мелитопольский 1000. Мы, конечно, белорусский берем. Отличается между белорусским и украинским валом. Здесь внутри вал, тут два резиновых кольца. В белорусском под 2, в мелитопольском под 1. Не знаю, там видно. Вон они там 2. Так что мы украинский не стали брать, потому что разбирать столько работы мы не хотим опять это все делать. Заказали белорусский. Должны сегодня выслать. Значит, вал 2000, ну там 1900 до 2, может с доставкой получится. Подшипник 451. И тот вроде бы 450 конусный, тот что на планетарке. Мы 4 подшипника поменяли там этот. Так что смотрите, чтоб знали, какая причина может быть. Чтоб в коробку не лезть, что мост все-таки проще открыть. Все, всем удачи, всем пока.